алейкум, хурматлители тамошабинлар, Узбекистан 24 телеканалы айны дакыйкаларда Республика махсус комиссиясының маркези штабыдан тоғырдан тоғыры эфирге чыкыпты. Добрый день, уважаемые телезрители. В прямом эфире телеканала «Узбекистан-24» мы будем получать ответы на интересующие вас вопросы от наших специалистов. Дархакикат Маскур штабтан туруп жонли эфир оркали юртымыздаги эпидемиологик вазият, коронавирус инфекциясыге каршы көрүлөткөн чора тадбырлар хакыда анык маалыматтарды алыш ва жонли эфир оркали тақдим этиш имкониятыга эгебиз. Сегодняшняя эпидемиологическая ситуация требует от нас бдительности и проинформированности. Эксперты утверждают, конечно же, от вируса никто не застрахован, поэтому информация о коронавирусе никому не помешает, не так ли? Албатта, бу марказий штаб юртымыз худутлардаги эпидемиологик вазият тахлили, хафли вирусны жиловлаш, унге каршы курашыш максадыда корлиоткен сай харакетлер, колаверсе юзеги келиоткен муамоларге ечим топуш учун кайнок нукта хсапланады. Бу ерде мутахасислар, экспертлер худутлардан келип түшкен COVID билан боғлык турли масалаларны атрофлича органшады. Мы знаем, что вопросов в колл-центры поступают немало. Это говорит о том, что люди все больше и больше хотят получить подробную информацию о коронавирусной инфекции. И сегодня мы как раз-таки на эти вопросы будем получать ответы. Албатта хабарингиз бор, пойтақтымызда коронавирус билан боғлык тибби йол йорук маслахатлар масалалары бойынша 11.05 хамда 10.03 кыска ракамли кол марказлары ишламоқта ва бу марказларга жуда ham ko'plab savollar kelib tushmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda bir kunda 6.5-7.000 nafar fuqarolar murojaatlar qilishmoqda va ushbu savollarga biz javob topish maqsadida studiyamizga mutaxassislarni taklif etganmiz. Endi ular bilan sizlarni tanishtirib o'tsak, demak, tibbiyot fanlari nomzodi Sevara Ubaydullayeva. Yashnobod tumani tibbiyot birlashmasi bosh shifokori Muattar Abdullayeva. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Bo'ling. Albatta, COVID-19 kasalligi koronavirus infeksiyasi bilan fuqarolarimiz ilk marotaba to'qnash kelishyapti. Bu jarayonda tabiiyki savollar ham ko'p bo'lishi mumkin. Va bizning mana shu fuqarolarimiz uning xavflilik darajasi qanday ekanligini anglab yetishmayapti va koronavirus o'zi nima degan savolga avvalambor javob bersak-da, keyin suhbatimizni davom ettirsak. Bu savolingizga ruxsat bersangiz, men javob beraman. Koronavirus bu inson organizmiga tushib, yuqori nafas yo'llarini zararlanishni keltirib chiqaradigan virus hisoblanadi. Ya'ni bu tashqi infeksion omil. Ya'ni bu hujayra bo'lib, uning RNK tutuvchi tarkibi va tarkibida mayda o'zini hayotini ta'minlab berishi va organizmda kasallik chaqirishiga yordam beradigan mayda mikro hujayralarini tarkibiy qismlardan iborat. Endi virusni koronavirusga kelib to'xtaladigan bo'lsak, nima uchun u koronavirus? Chunki boshqa viruslarga nisbatan bu koronavirusni atrofida tojdor reseptorlari mavjud. Ya'ni bular oqsil bo'lib turib va virusning tashqi qobig'i yog' qatlamga ega bo'lib turib, bu oqsil tojsimon o'simtaga o'xshagan reseptorlari inson organizmiga tushganda hujayralarni reseptorlari bilan birikib, hujayra ichiga kirib turib, inson organizmida kasallik chaqiradi. Endi buni qanday amalga oshiradi? U haqida ijtimoiy tarmoqlarda ham, televideniyada ham qayta-qayta biz hattoki kol markazga murojaat qilishganda ham bu kasallik chaqirish usullarini, mexanizmini gapirib berib o'tmoqdamiz. Eng birinchi shu hujayrani ichiga kirib olib, hujayrani ichida u birdaniga ko'p parchalanadi-da va bu hujayrani keyin yorib turib, organizmga keng tarqalishni boshlaydi. Bu nima degani? Bu koronavirusni misol uchun hozirgi kunda dozarbligi va kasallik chaqirib har kimda birdaniga bu boshqa viruslardan farqi shundaki bu juda ham yuquvchanligi tez. Lekin boshqa yuqori nafas a'zolarini chaqiradigan viruslarimiz ham mavjud. Ulardan o'lim holati ko'proq bunga nisbatan. Lekin bu yuquvchanligi tez bo'lib, bir oilani o'zida hamma birdaniga birin-ketin kasallanib chiqishi mumkin. O'shaning uchun insonlarda oilada vahmalar paydo bo'lishi mumkin. Buni farqli tomoni yana bitta narsaki, bu birinchi bor
inson bizani davrimizda paydo bo'lgan virus bo'lib, bundan oldin tarixda agar bizani xalqimiz barcha boshqa viruslarni boshdan kechirgan bo'lsa, u viruslarga nisbatan organizmimizda uji qandaydir antitanachalar mavjud bo'lsa, bunga nisbatan biz birinchi bor to'qnashmoqdamiz. O'shaning uchun har kim har xil unga nisbatan javob reaksiya chiqaradi. Organizmga tushgan virus qancha kam ko'pligiga bog'liq javob reaksiyamiz va ikkinchisi o'zimizni nima deydi, karantin qoidalari, shaxsiy gigiyenaga rioya qilmasligimiz va o'zimizni himoya qilmasligimizga ham bog'liq. Ya'ni organizmga biz kasallangan odam bilan ko'proq muloqot qilsak va virus ko'proq tushsa organizmda, shuncha kasallik og'irroq ketishi mumkin. Agar biz o'sha shaxsiy gigiyenaga rioya qilib turib va barcha karantin tadbirlariga rioya qilib borsak, u organizmga tushish miqdori kamaygandan keyin va biz doimiy organizmda bitta ikkita belgi paydo bo'lsa ham o'zimizni shu tarzda karantin choralarini shaxsiy gigiyenaga rioya qilib borsak, uni kasallik chaqirish funksiyasi faoliyatini ham pasaytirishimiz mumkin. Shu bilan sal xususiyati bor. Ammo o'lim holatiga shunaqa olib keladigan ko'rinishi shundaki, bu ko'proq yoshi kattalar va surunkali kasalliklarda. Va biz e'tiborsizlik qilib, ko'proq o'zimizga e'tibor bermasdan tomog'imizni chaymay, shaxsiy gigiyenaga rioya qilmaganimizda u virus organizmga tushib, parcha boy aytganimdek hujayrani ichiga kirib, maydalanib, kengayib, ko'paygunga qadar biz e'tiborsizlik qilib qo'ysak, organizmimizda kuchli o'tishi mumkin. Bu virus 2019 yil noyabr oyida Xitoy davlatining Uxan shahrida o'sha ko'r shapalaklardan o'tgani uchun COVID deb nomlanadi. Tushunasizmi? Biz bundan oldin SARS yoki MERS turidagi koronavirusi boshqa turlari bilan to'qnash bo'lgan bo'lishimiz mumkin. Lekin bu turi yengi va hozirgi kunda barchani ko'pchilikni vahmaga solsa, ko'pchilik e'tiborsizlik bilan qarayotdiki, bu oddiy shamollash sifatida ham o'tib ketishi mumkin. Bu COVID-19 deb atalishi uning aynan yil bilan bog'liqmi? 19 yilda bo'lgani uchun? Ha, ya'ni tojdor, korona degani toj sifatiga olingan, keyin virus va ko'rshapalakdan kelib chiqqani va 2019 yilgi birinchi bor aniqlangan bo'lgani uchun shu COVID-19 deb Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan belgilab berilgan va shu koronavirus bo'yicha hozirgi kunda o'sha noyabr oyidan hozirgi kungacha bo'layotgan tadqiqotlar, butun dunyoda nima deydi, rivojlangan davlatlarda ham bo'lib o'tayotgan holatlarni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti boshchiligida barcha olimlar tadqiqotlar olib borib, har kuni yangi ma'lumotlar olib borishmoqda. Imkon qadar biz xalqimizga yetib berishga tayyormiz. Asosan koronavirus ma'nosi shundan kelib chiqadi. Если поначалу большинство людей скептически относились к ситуации, то сегодня, после того, как заражений становится все больше и больше, население хочет быть защищенным, проинформированным. И в частности, сегодня поступило свыше десятки вопросов о симптомах коронавирусной инфекции, как же они проявляются. Да, это очень важный аспект. Иногда мы путаем симптомы коронавируса с различными другими заболеваниями, то, что у нас раньше и встречалось. Можно сказать, что да, коронавирус – это тот вирус, который поражает, начиная с верхних дыхательных путей, то нижнего отдела. Значит, первые симптомы, когда вот, например, если… Я должна механизм рассказать в таком ракурсе, чтобы было понятно. Конечно. Значит, если кто-то был в контакте с заболевшим, и он в свой организм впустил вирус и получил вирусную нагрузку, да? Значит, первые 5-6 дней это может быть как у нас инкубационный период, где вирус постепенно поражает эпителиальные клетки ротоглотки, носа, глаза, и постепенно спускаются с ротоглотки в трахеи, в бронхи, а потом проходят в легкие. То есть, получается, он поражает эпителиальные клетки и входит в клетки, вовнутрь клетки, и начинается там размножаться, и диссеминация происходит по всем органам. То есть на 5-6 день, когда пораженные клетки эпителиальные начинают выделять жидкость, у человека начинается першение в горле. Вот это первый симптом. Першение в горле и частое вот подкашливание. И постоянно как бы что-то у меня першит или так далее. А потом, когда если вирус будет сильно много размножаться, то в организме происходит диссеминация, и он начинает свои токсины выводить. А это приводит к тому, что повышается температура тела. То есть изначально першение в горле и покашливание на вторые или третьи сутки
при размножении с выведением токсинов, влиянием на организм, происходит температура. Угу. И температура, вот, в этот момент наш организм, иммунная система начинает против. Ну, иммунитет у нас так создан. Если внешний агент входит, то, естественно, мы должны разработать иммунные клетки и бороться с этим вирусом. И в этот период, как вам сказать, организм начинает работать, и сам организм тоже до 37-35 повышается температура. Это о чем говорит? В этот момент мы всегда говорим, что работает иммунная система, и иммунитет начинается вырабатывать. Если мы будем сбивать эту температуру 37-37,5 жаропонижающими препаратами, иммунная система начнет барахлить, и, естественно, вирус опять начнет прогрессировать. В этот момент надо будет поддерживающую, то есть подкрепляющую, естественно, здоровое питание, витамины С, обильное питье, полоскание горла и поддерживать организм. А последующим уже с 6-7 дней одышка начинается и кашель усиливается. Это уже происходит поражение легких и уже тяжелая стадия заболевания развивается последующим. Значит, 5-6 сутки симптомы, и с начала симптомов на 5-6 сутки идет поражение легких. Если мы не будем обращать внимание, не будем полоскать горло, не будем обильное питье пить и здоровый образ жизни соблюдать, надо часто ходить, много обильно жидкости пить, вот тогда мы можем помочь организму против этого вируса выработать иммунитет. Вы знаете, также появилось такое понятие в народе, как бессимптомная форма коронавируса. Так. Также поступил вопрос, как определить бессимптомную форму коронавируса. В этом плане я хочу вам сказать, буквально неделю назад у нас была статья Всемирной организации здравоохранения. Если в организм попадает инфекционный агент, то он обязательно какой-либо симптом проявляет. Инфекционный агент, он не может не показывать симптомы. Просто мы, не обращая внимания на легкое течение, например, слегка першение и прошло. Угу. Вот обращаются же к нам пациенты, чуть-чуть першило и прошло, и я себя хорошо чувствую. Температура была до 37-37,5, это нормально, это не патология, и у меня все. Это как бы бессимптомное течение. Угу. Понимаете? И я хочу сказать, что обязательно существует легкое течение заболевания, средне-тяжелое и тяжелое. Мы должны дифференцировать. И это обязательно дифференцируют обязательно врачи. И если какие-то симптомы проявляются, то обязательно надо обратиться к врачам. То есть, если у человека легкая форма, то есть как он может понять и что ему следует делать? Так, легкая форма. Чтобы проще объяснить нашим зрителям. Да, если легкая форма, то, естественно, то, что я сейчас перечислила, першение в горле, она не усиливается, покашливание, температура не повышается 38, и у наших пациентов одышки не бывает. Это как бы легкое течение. Один или полдня, чуть-чуть недомогание, боли, ломота в мышцах, боли в суставах, чуть-чуть потеря вкуса, обоняния и так далее. Но это может быть временное, где-то полдня и так далее. Даже человек в работе или дома что-то делает, или обильно питьем принимает, может не заметить. Это вот как бы все путают с бессимптомным течением. Но все равно эти вот один или два элемента присутствуют. Но с учетом, как я сказала, если мы поддерживаем иммунитет, и он хорошо переборет и зависит от вирусной нагрузки, мало вируса, мы профилактируем, заболевание протекает легко. Вот и все. Это связано, это схоже с бессимптомным течением, легкое течение. А я на шундай савал. Келіп түшкен, COVID-19 қайсы юллар орқали тарқалады? Муаттарапа, шу савалге сіз жауап берсеңіз. Демек, COVID-19 хава тамчы юллар орқали тарқалады. Мана бүгінгі күнді, хозы мана бізаны хамкасымыз етіп өткелләрдік, аломатли ва аломатсыз шәкілләрін етіп өттілі. Демек, біз албатта ұшы хава тамчы орқали етіп өткерім үшін, нымаң үшін тұрмақшымын. Біз қар дойым іштімайы масафаны, яғни сақлашымыз керек, бұ 2 метрден кәм болыш керек емес. Хамда біз албатта көчелерге чықарымызды, біз албатта ұшы ұзымызны, демек, гигиене қойдаларге рая қылген қолатты, карантин қойдаларге рая қылген қолатты, ва оларге амал қылып көчеге чықшымыз керек. Бұ бірінші набатты, қар бітті ахалымыз, хава тамчы бұған үшін нұқапларының тоғыры тақшымыз керек болады. Демек, үйден көчеге чықатканымызды, албатта нұқапны тақып,
qo'limizga dezinfeksiyalovchi moddani olib, undan tashqari agar iloji boricha bu niqoblarni bitta emas, bir nechta qilib olib borishimiz kerak bo'ladi. Masalan, bir marotaba ishlatadigan niqoblarimizni biz har 2 soatda almashtirishimiz kerak bo'ladi. Ko'p marotaba ishlatiladigan niqoblarimiz bular dokadan qilingan niqoblar yoki bo'lmasam hozir har xil niqoblar ham chiqib ketgan. Bu niqoblarni ishlatishimiz mumkin hammasini, lekin biz albatta har 3 soatda almashtirib ishlatishimiz kerak bo'ladi. Yana shunday savol. Kasallikning hech qanday belgilari kuzatilmagan odamdan COVID-19 ni yuqtirib olish mumkinmi? Albatta, agar kasallikni hech qanday belgilari bo'lmagan odamdan COVID-19 ni yuqtirib olish qanaqa holatlarda bo'ladi? Agar o'sha inson kasallangan odam bilan muloqotda bo'lgan bo'lsa, masalan, ishxonada biror bir demak, birga ishlaydigan hamkasbida COVID aniqlangan bo'lsa, u odamni yuqtirish, u odam insondan yuqtirishi mumkin bo'ladi va bu alomatsiz kechayotgan bo'lishi mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa oila a'zolarida yoki bir karantin zonalarida bu insonlar bilan muloqotda bo'lgan insonlar bilangina muloqotda bo'lsa, ular COVID-19 ni yuqtirib olishlari mumkin bo'ladi. Endi boya biz hamkasb aytganlaridek alomatli va alomatsiz shakllari deyildi. Hozirgi kunda mana biz har bitta oila poliklinikalar, demak, butun respublikada alomatli va alomatsiz shakllarini biz uyda davolashni boshlaganmiz. Mana shu haqda ozgina aholiga tushuntirish berib ketmoqchi edim. Chunki ko'p muammolar, ko'p savollar aholi tomonidan shu shaklni uyda davolayotganligimiz uchun juda ham ko'p savollar berishyapti bugungi kunda. Mana alomatli va alomatsiz shakl deyamiz. Alomatsiz shakli hali boya aytganlaridek bu ozgina tomoqni qichishi, o'sha temperaturasini, ya'ni tana haroratini 37.5, 37.4 bo'lishi va u bu tana harorati bir kun bo'lib, ertasi kuni yo'q bo'lishi. Hamda ozgina o'zida qanaqadir bir holsizlik sezadi-yu, lekin baribir ham ishlash qobiliyati shundoq o'z holicha qoladi. Demak, buni biz alomatsiz shakli deymiz. Endi alomatli shaklimiz bor, bular o'zi yengil daraja, o'rta og'ir va og'ir darajaga bo'linadi. Demak, bugungi kunda oliy poliklinikalar tomonidan uyda davolanishi biz alomatsiz shaklini hamda alomatli shaklini yengil darajasini amalga oshiryapmiz. Demak, har bitta oilaviy poliklinikalarda, demak, bizda mobil brigadalar tashkil qilingan. Mobil brigadalar agar o'sha sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazidan COVID tasdiqlangan, demak, xulosa keladigan bo'lsa, biz o'sha mobil brigadalarni o'sha xonadonga yuboramiz. Ular o'sha insonlarni, ya'ni bemorlarimizga saralash ishlarini olib borishadi va davo tavsiyalarini buyurib kelishadi. Demak, borishganda agar alomatsiz, yengil daraja bo'ladigan bo'lsa, ular uyda davolashga maslahatlarini berib kelishadi va dori-darmonlarni tayinlab kelishadi. Demak, agar ularda o'rta og'ir, og'ir daraja bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri mobil brigada, demak, tuman shtablariga, tuman shtablari esa shahar shtabiga murojaat qilib, ularni tezkor shifoxonaga yotqizishi, demak, yotqizilishi ko'riladi. Endi alomatsiz shakli deganimizda hozirgi kunda bizni, demak, aholimiz ozgina vahimaga tushib qolgan. Men albatta o'zim murojaatimda aytmoqchi edim, vahimaga o'rin yo'q. Chunki har yili mana yoz faslida xolimizmi yo'qmi, muzqaymoq yeyishadi, muzdek ichimliklarni ichishadi. O'sha, demak, konditsionerlar tagida o'tirgan holda terlab ko'chadan kelib o'tirishadi ozgina sovish uchun va ular o'zini shamollatib qo'yish ehtimoli bor-da. Demak, ular ozgina o'sha tomoqda og'riq, shamollash belgilarini sezdi, "Men COVID bo'lib qoldim" deb juda ham bir qo'ng'iroqlar qilib, tezroq menga yordam bering deb murojaat qilishadi. Albatta, biz ularga murojaat qilamiz. Lekin ularga yana bir narsa aytamanki, sizda bu alomatlar sezilsa, u shamollash bo'ladimi? Har qanaqa alomatlarda o'zingizcha bir qanaqadir dorilarni olib ichmang. Albatta, o'zingizni shifokoringizga murojaat qiling va o'sha shifokoringizni tavsiyalari bilan o'sha dori-darmonni ichishi biz hammadan so'rab qolgan bo'lardik. Endi uyda davolashda bu yerda
qanaqa amalga oshiriladi? Mobil brigada bordi, COVID tasdiqlangan. Borgandan so'ng ularga tavsiyani beradi hamda ularga tushuntiradi. Agar sizda biror bir alomat sezilsa, mana bugun sizni tana haroratingiz 37.4, 37.5. Ertaga bu tana haroratingiz 38 yoki 38.5 bo'lib ketadigan bo'lsa, yo'tal, kuchli yo'tal paydo bo'lsa, xansirash alomatlari paydo bo'ladigan bo'lsa, siz darhol shifokoringizga murojaat qiling va shifokoringiz bizga bu haqda aniqa ma'lumot beradi. Biz yana qayta kelib sizni ko'ramiz. O'zi agar alomatsiz shakli o'sha demak shifokor maslahati bilan olib boriladigan bo'lsa va unda hech qanaqa alomatlar sezilmasa, uni demak bemorimizni oilaviy shifokor 2 marta kuniga demak telefon orqali ular bilan muloqotda bo'lib, ularni holidan xabar olib turadi va ularga o'zlarining tavsiyalarini berib turadi. Bugungi kunda o'sha shifokorlarimiz demak dori-darmondan tashqari biz albatta aholiga aytib qolardikki, ko'proq suyuqlik ichishini, sog'lom turmush tarziga e'tibor berishini, to'g'ri ovqatlanishini. Bizi jannat makon O'zbekistonimizda nima ko'p hozir? Mevalar ko'p. O'sha vitamin C tarkibida vitamin C bo'lgan mevalarni ko'proq iste'mol qilsa, albatta bu kasallikni alomatsiz shakli bilan yengib ketadi va bu kasallikni yengib chiqadi. O'shaning uchun biz aholimizdan iltimos qolardik, vahimaga o'rin yo'q, vahimaga tushmang va albatta shifokoringizga murojaat qiling. Поступил также такой вопрос от наших граждан. Я был в контакте с человеком, у которого выявили коронавирус. Сразу же сдал тесты. Он был отрицательным. Могу ли я быть спокойным за свое здоровье? То есть, видимо, людей интересует, насколько правильно работают тесты, насколько правильные результаты они показывают. Так, это тоже правильный вопрос. На сегодняшний день насчет тестов, я хочу сказать, у нас специально подготовленные бригады. И да, тесты, сначала берутся тесты, а потом проводятся анализы в крови, ПЦР-анализ и так далее. У нас в системе здравоохранения каждый лаборант или врач-лаборант, он специально проходит специальную подготовку по забору, специально взятие мазка и забору крови и правила проведения тестов. Так, и единственное, что я хотела отметить, бывают такие моменты, как мы уже сказали, что есть такие литературные данные. Как я ранее сказала, мы изучаем много статей, которые опубликовывает ВОЗ, Всемирная организация здравоохранения, кроме этого из Европы опубликовывают статьи. Знаете, бывают такие моменты, когда в течение коронавируса в определенные периоды тесты могут быть как бы отрицательными. Но и это наши специалисты для этого тоже подготовлены, когда они видят, что скажут да, отрицательно, но через некоторое время, если был в контакте, они могут здесь повторно. В группе риска, да, может сдать повторно. И если даже тест отрицательный, но симптомы проявились, именно в разгар выделения вируса тест может быть положительным. Понимаете? Поэтому в тот момент, когда вирус еще как-то скрытно ходит, он может быть дать отрицательный результат. Поэтому заинтересованность каждого человека, он... И это очень единичные случаи. Обычно, если в контакте и в организме существует вирус, то тест бывает положительно. И наши специалисты к этому обучены, и они хорошо знают. Периодически они повторно спрашивают, приглашают на повторный забор. Был также вопрос, может ли тест ошибочно выдать положительный результат? Такой тоже может встречаться или нет? Ошибочно выдать? Нет. Обычно нет. Угу. Ошибочно положительный не бывает. Знаете, вот тест, как-то он слабо положительный может быть, но итоговую окончательную постановку, окончательный итоговый ответ дает ПЦР-диагностика. Тестами мы определяем, слабоположительный, положительный. Там, как вам сказать, там в организме существует вирусная нагрузка или нет, антитела появились или нет, или вот там какой-то специфичности, чувствительность определяет, а потом в ПЦР-диагностике окончательно количественный анализ показывает, да, значит, есть вирус, и там количественный цитр повышенный, у него COVID подтвержденный. Вот окончательный диагноз идет от ПЦР-диагностики. Спасибо. Режиссерларымызның бізге еще раз қылышларыча бізді бағыланыш бар. Біз үйқорда айтып өттік, пойтақтымызды
Коронавирус билан боғлиқ тиббий йўл-йўриқ маслаҳат масалалари бўйича 11.05 ҳамда 10.03 қисқа рақамли колл марказлар ишламоқда. Айни дақиқаларда бизнинг ижодий гуруҳимиз ҳам бу марказларнинг иш фаолиятлари билан яқиндан танишмоқда. Мухбиримиз Донахон Бахтиёрова билан ҳозир боғланишга ҳаракат қиламиз ва улардан аҳолидан келиб тушаётган саволларни бизга беришларини сўраймиз ва мутахассисларимиздан жавоб оламиз. Ассалому алайкум, Донахон. Эфирдасыз. Айтингчи, аҳолидан, фуқароларимиздан мурожиатлар сони ортияптими, камаяптими, қандай саволлар келиб тушаётди? Рахмат, бугунги мураккаб шароитда барчамиз шифокорларнинг тавсиялариге, маслаҳатларига ҳар қачонгидан кўпроқ эҳтиёҷ сезмоқдамиз. Ташкент шаҳар ҳокимлиги ва Соғлиқни сақлаш вазирлиги томонидан фаолияти йўлга қўйилган 10.03 ва 11.05 қисқа рақамлар юрдошларимизнинг барча саволларига 24 соат давомида жавоб бериб келишмоқда ва биз ҳам марказ фаолиятига назар ташлаб, бу ерда мутахассисларга берилаётган саволларни, тақдим этилаётган жавоблар барчасини ўрганиб келмоқдамиз ва биргина бугунги кун давомида qiladigan bo'lsak, har soatda 200-300 dan qo'ng'iroq qabul qilinyapti. Va savollarning asosiy mazmuni test topshirish bo'yicha va COVID-19 va grippni farqlash va shu kabi savollar bo'lyapti. Lekin eng ko'p bo'layotgan savollar koronavirusga qarshi immunitetni shakllantirish haqida. Yaqindagina kelib tushgan savollardan biri Yunusobod tumanida istiqomat qiluvchi Hakimjon Alimov tomonidan yo'llangan va savolning mazmuni shundayki, COVID-19 yangi virus bo'lgani uchun organizmimizda unga qarshi immunitet yo'q deyishyapti. Qanday qilib o'zimizda immunitet shakllantirsak bo'ladi? Va yana bir savol bor bizda. Olmazor tumanida istiqomat qiluvchi Nina Aleksandrova tomonidan yo'llangan koronavirus может передаваться от матери к ребёнку. Mutaxassislarimizdan mana shu savollarga javob berishlarini so'rardik. Рахмат, Донахон. Демак, Донахон бизга шундай савол билан мурожаат қилдилар. COVID-19 янги вирус бўлгани учун организмимизда унга қарши иммунитет йўқ дейишяпти. Қандай қилиб шу иммунитетни ҳосил қилиш керак деган мазмунда савол бўлди? Албатта, бу саволга қуйидагича жавоб берамиз. Иммунитетни ҳосил қилиш мумкин. Биринчи навбатда инсон ўзини, масалан, кундалик иш жараёнини, умуман иш kundalik tartib ish tartibini to'g'ri yo'lga qo'ya olsa. Bu demak, o'z vaqtida ovqatlanish, sog'lom turmush tarziga e'tiborliroq bo'lish, to'g'ri ovqatlanish, demak, to'g'ri ovqatlanganimizda, demak, bugungi kunda o'sha meva, sabzavotlarni kerakligicha yeyish kerakligi, bugungi kunda hamda yana bitta bir anaqa aytib o'tmoqchi edim. Bugungi kunda ko'p bizani masalan bemorlarimiz, fuqarolarimiz immunitetimni ko'tarish uchun men mamlaqa dori ichishim kerak ekan yoki bo'lmasa mana Arbidol yoki bo'lmasa yana bir qanaqadir dori-darmonlarni ichishim kerak ekan deb ular o'zlariga ziyon yetkazib qo'yayotganligini bilishmayapti bugungi kunda. Nima uchun? Mana o'zini immuniteti yaxshi. Bu o'zini, demak, oilada o'sha to'g'ri ovqatlanadi, sog'lom turmush tarziga e'tibor beradi. Demak, o'z vaqtida dam oladi, o'z vaqtida, demak, o'z ishlarini bajaradi. Immuniteti normal inson yana uni o'z yana boshqa bir dori-darmonlar orqali immunitetini ko'taradi va u immunitetini ko'targandan keyin organizmni o'zi immunitet yetarli. Bu ortiqcha dori-darmon orqali yana immunitet o'ziga ta'sir qiladigan bo'lsa, bu o'ziga zarar ko'rsatib qo'yadi va virusni yuqish yo'lini ko'proq virusga ochib beradi. Demak, ikkinchi savolimiz rus tilida edi. Koronavirus может передаваться от матери к ребёнку, который тоже, я думаю, многих интересует. От матери к ребёнку? Билясизми? Хозир можно, да, значит, на русском я должна ответить. Да. Конечно. От матери к ребёнку. Если так посмотреть, сейчас вот наша коллега очень хорошо рассказала насчёт иммунитета, да? На сегодняшний день передача вируса от матери к ребенку у беременных женщин, он, знаете, с учетом того, что здесь
Как Мухтар Ильясовна сказала, что когда мы принимаем противовирусные препараты, так и так, когда вирус попадает, я уже ранее сказала, организм начинает вырабатывать иммунные клетки в этом определенном количестве. А чтобы стимулировать их, есть иммуномодуляторы, поддерживающие и иммуностимуляторы. Эти виды препараты могут различить только врачи. И неосознанно принимая иммуностимуляторы, мы активируем, стимулируем выработку иммунных клеток, особенно цитокинов. И происходит цитокиновый шторм, который самопроизвольно съедает организм человека. То есть наша иммунная система вдруг начинает против нас самих. Здесь вот поэтому надо определиться, и поэтому всегда мы говорим, чтобы рекомендации должны давать по лекарственным терапиям только врачи. Они знают, определяют и изучают состояние пациента и таким образом дают. А у беременных иммунные клетки, как вам сказать, выработка цитокиновых клеток, она снижается. И цитокинового шторма так таковой не бывает и у беременных, и у младенцев. Поэтому у них может произойти легкое течение. А передача после родов при контакте может быть воздушно-капельным путем. Потому что эта инфекция передается в основном воздушно-капельным путем. Вот. А передача от матери к ребенку внутри утробы еще не доказана. Но, в принципе, как я уже ранее сказала, есть исследования, что у беременных и у новорожденных, видимо, природа так создала, что выработка цитокинов не увеличивается так таковой. И это как бы их предотвращает и помогает выработку самостоятельного иммунитета к этому вирусу. Спасибо. Шуның үчүн хамбыз ахолимизге итеп утардык. Демек, хакаттан ам анадан болеге юқуш жолуна хас чыралы түшүндүрүп бердилер. Бүгүнкү күндө юқмаслык үчүн оша анамыз хамма, демек, оша карантин кайдаларга, гигиена кайдаларга рая кылышлары керек. Ошондайгина улар өз фарзандларын асрап калышлары мүмкүн ва унга юқмаслыгын улар, демек, таминлеп бере алышлары мүмкүн болот. Qo'shimcha qilaman. Demaylim, men kasallangan, mana karantin qoidalariga dedilar, biz ko'p qaytaramiz, karantin qoidalarini yana qayta-qayta gapirishdan charchamaymiz. Bir ko'rsatuvni kimdir ko'rishi mumkin, boshqa odamlar ko'rmay qolishi mumkin, lekin bu juda ham karantin qoida nima deydi? Haqiqatan, agar onada kasallik bo'lsa, u virus tarqatuvchi havo tomchi orqali yo'tali bilan nafas olishi bilan chiqaradi. Maska bizani shuni himoya qiladi. Mana Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti va Yevropada Harvard universitetining tadqiqoti bo'yicha nima uchun maskani afzalligini ko'rgan niqobning afzalligi haqida gapirilganda, kasallangan odam niqobni taqsa, kasallanmagan odam taqmasa, 50%ga yaqin kasallik o'tishi mumkin. Agar kasallangan odam taqmasa va kasallanmagan odam taqsa, ishonasizmi, 75%gacha kasallik yuqishi mumkin ekan. Chunki sog'lom bo'lsangiz ham himoyalansangiz, kasallangan odam niqob taqmay, u tarqatuvchi bo'lib baribir yuqtiradi degan. A niqobni ikki tomon ham 15%gacha yuqishi mumkin ekan. Shunchalik muhimligini aytib o'tmoqchiman. Niqobni qanday taqish kerak degan savol ham kelib tushdi. Buni ham bu haqida ham gapirib bersangiz, qanday to'g'ri taqiladi niqob? Ниқобни тўғри тақиш техникасими ё оралиғими? Ниқоб қандай тақилади? Мы проводим немало рейдов и видим, что сегодня большинство людей, к сожалению, носят маску неправильно, на подбородке, возможно. И часто ее снимают, то есть, имея маску, они ее не пользуются. Я с вами согласна. Они носят маски не для себя, а для кого-то, и чтобы отчитаться, что они в маске. Может быть, мы просто здесь сами себя обманываем. Маски должны обязательно прикрывать нос. И маски у всех за уши берутся, и обязательно подбородок тоже должен прикрываться. И при ношении в технике вот обязательно за уши закрепляйте, и при снятии аккуратненько с одного уха, с другого уха, и обязательно в пакетик надо выбросить. Нельзя, если человек зараженный, и он выделяет определенные вирусы из организма, то, естественно, контактировать с маской не стоит. И знаете, существуют марлевые повязки, где шестислойные, существуют различные одноразовые маски. Рекомендуется от 1,5 часа до 3 часов держать одну маску, а потом менять. У нас вот, как вы сказали, проводите рейды. Ну вот, обращаешь внимание, наше население, особенно молодежь, они наносят одну маску, целый день ходят. Нет.
Маска может быть эффективной, и она может вас защитить в том случае, если вы будете придерживаться и техникам надевания и снятия, и обязательно надо менять максимум каждые 3 часа. Есть обязательно еще. Респираторы. Их также? Да. Знаете, существуют еще другие маски, да, как вот специальные маски без респираторов, да, с респираторами. Респираторы, они меняют, знаете, в принципе, они защищают человека, но и они предназначены тоже на одни сутки. И если вы больше суток носите, не меняете респираторы, они могут против вас действовать. И когда и обязательно ношение масок должно быть, если вы находитесь в таком помещении и кроме вас совсем незнакомые лица, более 2-3 человек, то обязательно прикрывайте нос, ноздри и так далее. Защитите себя, потому что вы не знаете этих людей, и вы не знаете, заражен или нет. Может быть, у него инкубационный период, и он носитель, может заразить вас. А если вы один, находитесь дома или в машине, вы можете маску снять. Это тоже разрешается, потому что мы должны, сейчас очень жарко, я понимаю, все начинают жаловаться в жаре, да, носить, еще кислород, углекислый газ, это все мы понимаем. Поэтому и рекомендуется периодически самоизолируйте, будьте дома, будьте, когда дома в своей среде, вы маски не обязательно, если больных нету, то значит не обязательно маски носить, дышите кислородом. Чаще ходите, дышите кислородом, а на улице, когда вы видите, есть чужие люди, лучше в маске. Предохраните себя. Спасибо. Спасибо. Бізді навбаттаги мутахасисимиз билан таништириб ўтамиз. Дилфуза Хасанова, тибиёт фанлари номзоди, доцент. Навбаттаги саволларга булар ҳам жавоб берадилар. Ва биз юқорида айтиб ўтдики, бизнинг ижодий гуруҳимиз 11.05 ва 10.03 қисқа рақамли кол марказларида ўз фаолиятини олиб боряптилар. Ва бизда яна бир боғланиш ҳамкасбимиз Донохон Бахтиёрова билан боғланамиз ва навбаттаги саволларга жавоб оламиз. Донохон, марҳамат. Tayyor bo'lsangiz, efirdasiz. Bizga savollar kelishi davom etmoqda. Demak, mutaxassislarga fuqarolar tomonidan berilayotgan savollarni biz o'rganishda va mutaxassislarga yetkazishda davom etamiz. Yana bir savol Mirzo Ulug'bek tumanida istiqomat qiluvchi Umida Ahmedova tomonidan yo'llangan. Shamollagan odam koronavirusga test topshirsa, natija musbat, ya'ni ijobiy bo'lishi mumkinmi? Yoki aksincha, COVID-19 alomatlari bo'la turib, PCR test buni tasdiqlamasligi mumkinmi? Yana bir savol bor. Может ли человек оставаться носителем вируса даже после выздоровления? Shu savollarga mutaxassislar javob bersa. Rahmat Donoxon. Demak, bu savolga mayli. Dilfuza Hasanova, marhamat. Umidaxonni bergan savollariga shu tariqa javob qaytaramiz. Albatta, o'zini sog'lom deb yurgan inson COVID-19 ga test topshirganda u musbat chiqishi mumkin. Demak, bu insonimiz alomatsiz kechayotgan shaklida bo'lyapti kasallik unda. Endi o'zida turli xil kasallik alomatlarini sezib turib, COVID-19 ga test topshirganda u manfiy chiqadigan bo'lsa, demak bu insondagi alomatlar COVID-19 bilan bog'liq bo'lmagan alomatlar bo'lishi mumkin, deb bitta javob. Ikkinchisi, hali yetarli darajada organizmda antitanachalar ishlab chiqarilmaganligi uchun natija manfiy bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki o'zini ma'lum bir davri bor. Qondagi antitanachalar ma'lum miqdorga yetgandagina haligi PCR diagnostikamizda musbat chiqarib beradi. Yana bitta savol berdilar, bu COVID-19 kasalligi yuqib boshqa kasallar, boshqa insonlarga yuqtirish yuqtirmasligi bo'yichami-da savol, agar adashmasam, 3-bergan savollari. Demak,
Covid alomatlari bo'la turib PCR test bo'ladi. Da. Covid alomatlari bo'lmasdan turib inson ili Covid alomatlari bilan kasallangan inson davolangandan keyin u bu virusni o'zida tashib yuruvchi bo'lishi mumkinmi? To'liq davolanib bo'lgandan keyin deyaptilar. Juda ko'p tadqiqotlar o'tkazildi. Covid infeksiyasi bilan kasallanib, bu simptomlar yo'qolib davolangandan keyin PCR analizga topshirilganda 24 soatlik muddat bilan 2 marta topshirilganda ko'pincha manfiy chiqyapti davolanib bo'lgan insonlarda. Bu degani Covid infeksiyasi qondan to'la eliminatsiya, ya'ni chiqib ketgan hisoblanadi va u tashuvchi bo'lmaydi. Shuning uchun davolanib bo'lgandan keyin qonda bu infeksiyani qolgan-qolmaganligini bizga faqat PCR diagnostika to'laqonli ma'lumot berishi mumkin. Agar bunga shubha qilayotgan insonlar bo'lsa, davolanib bo'lgandan keyin bu analizni topshirishlari mumkin, lekin bu ham 100% shart degani emas. Ko'p izlanishlar shuni tasdiqladiki, davolanib bo'lgandan keyin virus qondan chiqib ketyapti va inson tashuvchi bo'lib yurmayapti. Вот еще один вопрос, очень популярный среди населения. Какова связь между COVID-19 и животными? То есть можно ли заразиться COVID-19 от домашних животных или диких животных? Ответьте, пожалуйста. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan juda ko'p izlanishlar o'tkazildi va hozirgi kunda kasallanishga olib kelayotgan COVID-19 infeksiyasi faqat odamdan odamga o'tyapti. Hayvondan odamga o'tish tasdiqlanmagan, bu odamdan faqat odamga o'tyapti. Rahmat. Demak, biz imkon qadar aholidan, umuman fuqarolarimizdan kelib tushgan savollarga javob berishga harakat qildik. Mutaxassislarimizga ma'lumotlar uchun, tavsiyalar uchun minnatdorlik bildiramiz. Salomat bo'ling. Мы благодарим наших специалистов за предоставленную подробную информацию, на все подробные ответы на вопросы наших граждан. Напомним, что карантинные меры в стране продолжаются, и все эксперты советуют настоятельно носить медицинские маски, соблюдать социальную дистанцию 2 метра. Eslatib o'tamiz, siz Respublika maxsus komissiyasining markaziy shtabidan COVID-19 vaziyat ko'rsatuvini to'g'ridan to'g'ri tomosha qildingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana efir orqali qo'shqunchi xayr. Salomat bo'ling. До свидания.